Мы Василий надолбил тайский. Привет всем. Чё? Нос закрой, ням-ням. Не дыши. Сегодня вас ждет настоящее путешествие вкусов, красок и впечатлений. Мы попробуем свой первый дуриан, это легендарный фрукт с характером. Прокатимся на тук-туке по улицам Паттайи, заглянем на фудкорт в знаменитом терминал 21 и побываем на ярком и незабываемом шоу «Алказар». Потом отведаем блюда в узбекском кафе и, конечно, прогуляемся на легендарный Волкин-стрит. Устраивайтесь поудобнее, будет вкусно, ярко и очень интересно. Всем привет, с вами Валентина в Корее. Паттайя давно стала домом для тысяч эмигрантов со всего мира. Здесь легко встретить людей из России, Европы, Кореи, Индии и, конечно, Узбекистана. Атмосфера интернациональная, но расслабленная. Многие приезжают сюда зимой, уехать от снега к морю. Некоторые живут в Таиланде на постоянной основе, работают удаленно или открыли свой бизнес. Кафе, экскурсии, фотография, аренда байков и авто. Здесь даже есть русские школы, детские сады и сообщества. Тут есть все. Вкуснейший стритфуд за копейки, легализованный каннабис, его здесь продают как кофе в ларьках. И, конечно, знаменитые трансгендерные шоу, такие как «Алказар», одно из самых ярких представлений в Азии. Паттайя – это город, который не спит. Он удивляет, вдохновляет и дарит ощущения, которые запоминаются надолго. Со стороны бассейна наш отель выглядит вот так. Это пятизвездочный отель. Нам дали 3 номера с этой стороны на 4-м этаже и 2 номера дали на этой стороне, тоже на 4-м этаже. Там еще один бассейн есть, надо пойти посмотреть. Пойдем посмотрим второй бассейн. Кафешка какая-то. Здесь вот еще один бассейн. Под джакузи. Кстати, об отдыхе. Наш отель с шикарным бассейном, вода просто идеальная, не холодная, не горячая, комфортная. После Вьетнама, где вода в бассейне была ледяная. Бассейн работает с 7 утра до 7 вечера, а бар у бассейна начинает работать с 10. Наше утро на отдыхе всегда начинается рано и, конечно, с бассейна. Идем на море, посмотрим, водичка какая. Здесь тоже есть лежаки к морю, выход к морю. Эта дорога открыта с 6 утра. Мы пришли на море. Очень боюсь собак, а здесь собаки просто ходят. Он даже купается. Мы обошли территорию отеля, и он нас приятно удивил. Наши мужчины, настоящие спортсмены, решили проверить, на что способны, и прямо у бассейна устроили мини-тренировку. Подтягивание, энергия, боевой дух, отдых отдыхом, а форму держать надо.
Здесь команда из Кувейта. Наверное, футболисты какие-то, спортсмены. Атмосфера в отеле просто шикарная. Особенно фойе. Там водопад с живыми рыбками, все звучит, светится, как маленький оазис в тропическом раю. После бассейна и прогулки самое время подумать о еде. Решили отправиться в терминал 21. Пришли сюда покушать, а здесь закрыто. Работает с 11 утра до 10 вечера. Терминал 21. Нам ничего не оставалось, как ехать в сторону Волкин-стрит. Нужно было и деньги обменять, и где-то перекусить. Едем на тук-туке, и тут начинается самое веселое. Мы на полном серьезе думали, что проезд стоит 20 бат с человека. Так и платили по 20 пару дней подряд, без вопросов. И, конечно же, сдачи не брали. Сами веселились, когда потом узнали, что заплатили больше, чем нужно. Мы вот сели на тук-тук тайский. Привет, Сын. Мы сейчас едем в сторону Волкин-стрита. Сплошная череда кафе, массажных салонов и обменников. Жизнь кипит, ароматы еды, звуки музыки и тайский колорит. Все вперемешку. Все, да. Все, да, приехали. Все. А деньги где отдавать надо? Водителю идешь, водитель. Классно покатались. Мы приехали на Волкин-стрит. Честно сказать, днем это просто улица. Немного пыльная, чуть пустая и совсем не такая, как вечером. Настоящая жизнь здесь начинается с заходом солнца. Тогда включаются огни, музыка, шоу, и улица превращается в сплошной праздник. Но об этом чуть позже. Вернемся сюда вечером, а пока поиски еды и обменника. В новой стране у нас как квест всегда. Что вы покушать? Здесь индийских заведений, да, тоже много? Махарадж. Шагаем по улицам, высматриваем курсы и еду. Напомню, в прошлом видео мы меняли доллары прямо в аэропорту. По 30 с копейками. Не самый удачный курс. Сейчас нашли обменник с курсом 33,65 за доллар. Уже приятнее. Сейчас до часа. А вот на русском написано, а там тоже, да? Заходим в небольшое тайское кафе без изысков. Я решила попробовать том-ям. Суп с характером. Острый, пряный. Рыба жареная. Давай быстрее, я уже ложку приготовила. Контент снимаю. Давай. Зибо у нас пробовала уже. Да. Сейчас оценит. Давай я Очередь. Все, вот, давай. По одному ложку, по одному креветку. Солянка. Ты говоришь, солянка? Ну, тайский. Да, да. Бульончик? Маша, попробуй. 30, да? Тетя Эльвира. Да, нам прибыль. Нормально? Че, Тань, на что похоже? Солянка.
Я люблю. Что из раньше добавили? О, попробуй. Вот рыбу. Я лимон полил. У него есть специфические привкусы, какие-то приправы. Но довольно-таки друг. Лучше, чем осьминог, да? Не, осьминоги лучше. Он вообще не горький. Не кушай просто, что ли? Нет? Есть всего лишь. Я на диете. Что-то положили, уксуса положили побольше. Я не буду. Ну, уксус не пожалели. Нормально? Ну, чуть-чуть есть какие-то приправы, да? Счет вышел на 3680 бат. Основательно покушали. Но съедобно, и это главное. Тут неожиданно приходит СМС из Кореи про каннабис. Мы же в этот момент проходим магазин каннабиса. В СМС сказано, при распространении, курении или употреблении каннабиса на территории Таиланда возможна уголовная ответственность по законам Республики Корея вплоть до 5 лет лишения свободы. Что за совпадение? А тут, как известно, трава легальная, и про нее напоминают на каждом шагу, в кафе, в магазинах. You can eat. Что это? Вы можете попробовать. 9,990. Решили зайти в большой центр Паттайи. Это торговый центр с кондиционером и рай для тех, кто хочет укрыться от жары. Шли взять сим-карты. 10. На неделю. Да. 30 гигабайт хватит? Вот, как у нас стоит 37 390. У нас такой, что ли? Вот, DJI Mini 4 Pro у нас. Часть нашей команды решила расслабиться и поехали на массаж на тук-туке. На этом их путешествие закончилось. До свидания. А мы выбрали пешую прогулку до гостиницы вдоль фруктовых лавок. А, видишь, самолет это другой рынок самолет. По пути остановились на рынке, 100. 150. 100. Нет? Нету, мадам. 150. Давай, хорошо. 100 только что же она сказала. 100 сказала, я понимаю. Нет. Страшный сон электрика. они свисают как джунгли из кабелей, перепутаны, висят буквально клочьями. Так исторически сложилось, в Таиланде много коммуникаций проведено воздушно, а ремонт чаще всего делается точечно. Получается экзотично и немного опасно. Вернулись в отель, кто-то все еще на массаже, кто-то уже отдыхает в номере, а мы снова идем в бассейн. На этот раз вышли через заднюю часть отеля. Здесь открывается совершенно другая картина. Вода журчит, все вокруг утопает в зелени. Сразу видно, отель уделяет вниманию ландшафту и атмосфере.
Днем в бассейне куда больше людей, чем утром. Кто-то загорает, кто-то играет с детьми, кто-то просто плавает в свое удовольствие. И, кстати, тут еще идет акция с 3 до 5. Напитки 1+1. Берешь один, второй в подарок. Ну как тут устоять? А что, надо номер комнаты говорить? Зачем? Что ты сколько раз пришел, чтобы они ответили? Мы заказали 2 коктейля и пиццу. Тише. Вкусный? Алкоголь чувствуется? Ну, чуть-чуть чувствуется так. Вот повкуснее. А я заказала пина-колада. Посмотрим, как он на вкус. Гламурные леди так пьют. Молочный он, этот, кокос, там что-то такое. Ананас пахнет, кокос пахнет. Я вам в прошлом выпуске обещала рассказать, почему в Таиланде алкоголь продают не весь день, а по расписанию. Так вот, в магазинах и супермаркетах спиртное можно купить только днем с 11 до 2, с 5 до 12 ночи. Это связано с законами о защите молодежи и борьбой с пьянством в рабочее время. Но не волнуйтесь, в кафе и барах вы можете заказать напиток в любое время. Так что если внезапно захотелось пива утром, вам не в 7-Eleven, а в ближайший бар. Идем через дорогу и попадаем на терминал 21. Он находится буквально напротив отеля, удобно, близко и всегда оживленно. Терминал 21 – это торговый центр, стилизованный под международный аэропорт. Каждый этаж здесь как отдельная страна – Япония, Лондон, Париж, Стамбул. Терминал 21 мы вам еще покажем в следующих выпусках. А рынок находится на улице, фудкорт и местный стритфуд в современном формате. Пройдемся и посмотрим, что здесь есть. Здесь можно найти все. Ой, дурианом пахнет. Скажите, пожалуйста, кто знает, что это такое? Порезанные фрукты. Он говорит, вкусный. Он капец говорит, вкусный. Да, попробуем? Один возьми. Hello, follow me. Tặng cái sang mà, hảo sư. Cô hảo sư, cô На nhông. китайском с тобой разговаривает. Привет. À, Попробуй. nhâm nhâm, Ням-ням. nhâm nhâm, Ням-ням. nhâm nhâm nhâm. Good, so good. Джекфрут. Джекфрут. Stop up. Джекфрут. Jackfruit, yeah. Джекфрут. Дай попробую. 맛있어? Ăn rồi, ăn rồi. Ням-ням. Ням-ням. Nhâm nhâm. One, two, Ладно. one. Ni hao. Честно, первый раз пробуем, да? Здесь я. Хап. Но не очень. А, 맛있어. А ты чего? Ну, наверное. А вот? Попробуй. 150 baht. 150. А вон тот. Yeah. Будем Very пробовать? sweet. Я буду давать. Маленький. Не, он просто потом воняет же будет, говорят. Не, маленький, я один попробую. Давай. Я тоже. Давай, я тоже буду. Durian. Very good. Thank you. Мы взяли вот этот фрукт Nhâm nhâm. сейчас на закуску, он вкусный. Вот этот. Нет, джекфрут. И дуриан хотим попробовать. Будете? Вот дуриан. Будете? 120 baht. 130. 100. Вот это мы вот взяли. Он вообще большой. Он еще больше в 2 раза, вот, чем вот это. Yeah. Very good.
Этот кусочек. Да, я тоже хочу попробовать. Давай, ты первый. Ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Дуриан. О, души. Ням-ням-ням. Воняет? Ням-ням. Ăn không? Чего? Дуриан будете? Good. Дуриан будете? Вот сбоку откуси. Сбоку, вот сбоку откуси. Вы не купите все, когда ему попробуете. Это мы на пробу взяли одну штуку, а так мы вот этот джекфрут взяли. Он более любит. Thank you. Тетя Эльвира, дуриан будете? Дуриан. О, блин. Это не, это мы взяли на пробу. Вот попробуйте. Чаги, дай мне. Я прям чувствую, что он капец. Нормальный. Ням-ням, масо. Ням-ням. Че? Нос закрой, ням-ням. Не дыши. Еще раз откуси. Ой, я не буду. Да, я еще раз откушу. Ой, капец, я такой не буду. А? Ням-ням. Ням-ням. Не у него, блядь. Знаете, запах чё? Вот когда продукт. Да. Продукт. Устрицы, мидии, креветки. Дегустируй, братан. Ты что хотела? Взяли на пробу среднюю порцию. Это наш второй опыт. Первый раз пробовали крокодила во Вьетнаме. Мясо похоже на курицу, но чуть плотнее и с легким привкусом мяса. Отоварились на вот этом базаре. Терминал 21. И присели здесь все попробовать. Давай. Ваши вот налитые. Так, пробую крокодила первый раз в жизни. Может, пробовала? А во Вьетнаме ты не пробовала? Мы все пробовали. Я вообще не помню. Это мое, мы везде крокодилы. Мы целого крокодила съели. Осознанно, вот пробуй, осознанно. Ничего себе. Для меня жесткое мясо. Пахнет курицей. Курица. Ну, не совсем курица. Свинина с курицей, как будто бы. Да. смесь. Там Свинина с курицей. прожилки есть, да, жира. Да. А запах? Куриная свинина. Вот и прям свинина с курицей. С курицей. Вообще, сравним, да. Есть можно. Да ничем не пахнет, это курица. Надо съедать на курицу. Да. Я во Вьетнаме сразу поняла, что это курица. А я даже если буду думать, что это крокодил, нормально. Зайдешь? Да. Король фруктов дуриан. А я говорю, что Это все? В гугле король фруктов. Давайте голосуем. Перекусили и побежали. Нас ждет шоу «Алказар», одно из самых знаменитых представлений в Паттайе.
Не отстаем, не отстаем. Нет, доллары, что здесь? Это? Не, потом, после, сейчас опаздываем на это шоу. На что отстаем, говорит? Что сразу не сказали, да? Мы увидим, да, эту красоту? Вот красавицы ходят. Билет на шоу «Алказар» обошелся нам по 800 бат с человека. Шоу «Алказар» появилось еще в 1981 году. Это яркое музыкальное сценическое шоу с невероятными костюмами, танцами. Да, здесь выступают трансгендеры, но вы даже не отличите их от моделей с обложки. Танцуют номера из разных культур – Таиланд, Корея, Индия, даже Россия. Все с невероятной постановкой и музыкой. Артисты – это настоящие профессионалы с невероятной энергетикой. Каждое движение отрепетировано до идеала. Они поют, танцуют, меняют костюмы, словно в кино. И все это на огромной сцене. Само шоу длится порядка 70 минут. И хотя в нем и присутствуют откровенные эротические наряды, оно не является пошлым. В Паттайе есть два конкурента «Алказар-шоу». Это шоу «Тиффани» и шоу «Колизей». Отличительной чертой всех трех шоу является тот факт, что во время представления фото и видеосъемка разрешена только в «Алказар». И то сделать фото и видео можно только несколько номеров и обязательно без вспышки. Потом по залу ходят охранники с фонариками, строго следят за тем, чтобы не снимали. После шоу все его участники собираются возле здания театра, где за дополнительную плату с ними можно сфотографироваться. Thank you. После шоу снова на тук-туке. Обожаем этот транспорт. Можно махнуть рукой и поехать как на маршрутке, а можно договориться и ехать как на такси. С ветерком и персонально. Недорого, быстро и с ветерком. Прямо идеальный транспорт. Все нормально, все. Мы на такси едем. А там в гостинице, блядь, там уже с костылями. Я несколько человек видел. Эй, когда телефона не терял я, да? О! Даже сюда смотри. О! Ну! Эксклюзивное видео это, да? Мы, узбеки, везде найдем узбекскую кухню, да? Накануне случайно увидели вывеску «Кафе Караван». Сегодня решили зайти и не пожалели. Светлый интерьер, домашняя атмосфера, кухня знакомая и вкусная. Хозяйка оказалась из Ташкента, радушная, улыбчивая. Ой, здесь какая-то такая бандура интересная. Здесь что-то сами они варят. Вот это пиво у тебя? Вот это смотри, вот это бочка. Это пиво. О. Сами делают. Ты из России пиво. Как называется? Барницы. Его сами делают. Пиво. Привозят с России. А чача это что? Чача? Это, а это что? Это вино. Вино грузинское. Это не вино. Да, это можно сказать как... Это грузинская водка. Да, между коньяком 45 градусов. Это самогон. 45. 45? Грузинский самогон. 100 грамм 200 бат. Можно, если хотите, попробовать. Не, нам литр, например, сколько стоит? 100 грамм 200 бат. 2000, значит. 2000, короче, да? Хороший коньяк. Можно, хотите, попробовать. Давайте нам на пробу 9 штук сделаем. 9 штук. Ой, это как водка выглядит. Самогон. 45 градусов. Вот, попробуй. Молодцы, что выбрались, нашли время, отпросились, все оставили, несмотря ни на что, свои дела, заботы оставили, выбрались отдыхать. Все молодцы. Сейчас будет 13. Наш это
Обалдеть. На 10 человек. Офигеть, какой большой. Сюда подается. Да. Прикольно. Посидели отлично, поужинали и снова в путь. А теперь Волкин-стрит. Вот тут начинается настоящая ночная жизнь. Это одна из самых известных улиц не только в Таиланде, но и в мире. Шум, свет, музыка, неон, шоу, клубы, бары, танцующие на улицах люди – все в одном флаконе. Вечером здесь можно встретить всех и вся. Это настоящий мировой микс. Здесь гуляют туристы со всего света. Тут очень много разных баров, а вот индийских баров и ресторанов прям очень много. И интересно почему? Потому что Индия – один из крупнейших туристических рынков для Паттайи. И многие из баров здесь принадлежат индийским бизнесменам, а работники из Непала, Шри-Ланки, Бангладеш. Они создают тусовку под свою аудиторию, со своей музыкой, кухней и атмосферой. Кто работает на этой улице? Здесь все. Местные, кто работает в барах, шоу и лавках. Иммигранты, ищущие заработок, артисты, уличные музыканты и, конечно, туристы. Это место, где смешивается все – культуры, ритмы, акценты. Мы, кстати, разделились. Одна группа решила остаться потанцевать, погулять, насладиться атмосферой, а вторая поехала отдыхать в отель. Кто что выбирает, отдых у всех свой. На этом мы заканчиваем наш выпуск. Спасибо, что были с нами. Ставьте лайки, подписывайтесь. Впереди еще много интересного. Всем удачи, до новых встреч. Всем пока-пока.